На повестке дня два вопроса: исполнение первоочередных задач по обеспечению устойчивого развития экономики на ближайшие годы и реализация федеральной программы «Юг России». Но прежде чем перейти к основным темам, Лев Кузнецов отметил, что для развития экономики в первую очередь необходимы квалифицированные кадры. Даже сегодняшний объект, который мы посещали, открывали вместе с главой республики, вице-премьером, новый комплекс теплицы в закрытом грунте. Первое, что сказал руководитель, почему он дальше не развивает его, это вопрос кадров. То есть он говорит, пока я не подготовлю команду людей, которые способны работать, говорит, дальше не могу осуществлять инвестиции. Поэтому система образования, выстраивание ее, а я знаю, что в рамках этих 2 дней Дес Хасаевич вместе с коллегами также посещал и высшее учебное заведение, смотрел, как и что здесь мы должны сделать, является ключевым для успеха всех вопросов, которые коррелируют со всей повесткой сегодняшнего дня. Первый докладчик – вице-премьер правительства Чечни Абдул Магомадов. Он вкратце рассказал о том, что делается региональными властями в рамках антикризисных мер. Так, разработана программа по поддержке некоммерческих дошкольных учреждений, готовится проект закона об ипотечном жилищном кредитовании. Министр по делам Северного Кавказа интересовался и стоимостью потребительской корзины. За первый квартал какая динамика есть ли в изменении цены, если есть, то насколько? Мы за рамки тех процентов, которые обозначены по социально значимым товарам, мы не переходим. Если сравнить с началом эмбарго, вот эта вся ситуация сложная, которая сложилась у нас рост цен на 56%. На продовольственную корзину вот эту, да, нашу минимальную? Да. Ежедневно мониторинг мы проводим. А вот за последнюю неделю, которая у нас снижение на 0,8% произошло. И также мы мониторим и бензин, дизельный топ, там тоже нет изменений. По тарифам по ЖКХ тоже нет изменений. По строительным материалам, которые применяются в общестроительных работах, тоже ситуация за последний, мы ежедневный мониторинг проводим, нет таких нарушений. А вот как цены с соседними регионами? Вот пока в процентах понятно, а вот если, к примеру, взять там, аналогичные цены. То есть сопоставимые цены, да? Да, сопоставимые. Здесь же был представлен и генеральный директор корпорации развития Северного Кавказа. Им стал Сергей Харитонов. Кузнецов отметил, что ему необходимо совершенно по-новому организовать работу. Для развития инвестиционной среды СКФУ важно взаимодействие всех органов, считает Одесс Байсултанов. Исходя из наших последних переговоров, если они примут правильную конфигурацию, скажем, взаимодействия с Министерством по делам Северного Кавказа, тогда они будут иметь возможность работать на площадке Северного Кавказа. В этом плане я хотел бы немножко уточнить. Взаимодействие с Корпорацией развития Северного Кавказа через призму Минкавказа. Другой конструкции нет. Затем слово взял министр экономического, территориального развития и торговли. По словам Муслима Хучиева, уровень безработицы составляет 15%, что на 4% ниже, чем в 2013 году. Создано более 30 тысяч рабочих мест, а количество привлеченных инвестиций увеличилось на 37% по сравнению с предыдущим годом. Благодаря проделанной работе по улучшению инвестиционной привлекательности нашего региона объем инвестиций за 2014 год достиг 62,1 миллиарда рублей, что на 37,5% больше уровня предыдущего года. Я думаю, это один из самых лучших показателей среди регионов России, если не самый лучший. В 2014 году за счет небюджетных инвестиций реализовано 23 крупных проектов стоимостью около 13 миллиардов рублей, создано 1794 рабочих мест. На стадии реализации также находится 18 проектов общей стоимостью 167,4 миллиардов рублей. Это 29 проектов и более 6 тысяч рабочих мест планируется создать. В целом в республике, несмотря на существующие проблемы, связанные с сложной экономической ситуацией в стране, Чечня в лидерах по выполнению программы «Юг России». По словам Александра Хлопонина, в этом большая заслуга профессиональной команды во главе с Рамзаном Кадыровым. Что касается выполнения ФЦП «Юг России», я могу констатировать, что Чеченская республика является лидером, что единственная, по-моему, у нас территория на сегодняшний день, где освоение 100% тех ресурсов, которые были выделены. Мы сегодня ездили, смотрели объекты. Мы посмотрели объекты социальной инфраструктуры, это и школы, и учреждения здравоохранения. Поэтому здесь Чеченская республика, как говорится, впереди планеты всей. И здесь действительно, надо сказать, огромные слова благодарности и президенту республики, и соправительству, которое очень эффективно работает. Что касается программы импортозамещения, это очень непростой, сложный вопрос. Но вот один из примеров, это мы сегодня побывали на открытии тепличного хозяйства огромного. Мы сегодня, знаете, что огромное количество завозим по импорту в Россию.
нашей продукции сельхозназначения. Вот с учетом развития этого комплекса и еще там дополнительных мощностей по яблокам, по фруктам, по другим вещам, я думаю, что мы будем тоже здесь активно работать по импортозамещению. Также, я думаю, что сегодня были рассмотрены и другие предложения, связанные с промышленным развитием. Это автопром и ряд других направлений, которые мы также будем поддерживать и продвигать со стороны правительства. Поэтому для нас очень важно было это совещание. Мы сегодня представили, скажем, нового руководителя корпорации развития Северного Кавказа, Харитонова Сергея. Значит, у них стоит очень важная задача быть локомотивом развития этих предприятий на территории. Поэтому сегодня они тоже изложили свою концепцию подхода, как они собираются дальше развиваться и двигать в этом направлении. Поэтому что могу сказать? Могу еще раз только поблагодарить жителей Чеченской Республики за этот истинно настоящий труд. И я считаю, что очень здорово. Вы всегда оставайтесь таким примером. Это хорошо. Министр Российской Федерации по делам Северного Кавказа также считает, что в республике наблюдается положительная динамика по многим направлениям. Все озвученные проблемы найдут решение, в том числе и урезанный бюджет региона. У Чеченской Республики большой потенциал, его необходимо развивать, отметил чиновник. В рамках 2014 года республика показала хорошую динамику по всем показателям, и по объему инвестиций, и промышленному производству, и товарообороту. И за первый квартал, несмотря на то, что мы везде видим пока негативную статистику, республика, опять же, по отношению к первому кварталу уже 2014 года, который был очень хороший, демонстрирует, опять же, прибавку. Поэтому желаю не останавливаться на этом. Ключевая наша задача вместе с республикой именно найти эти точки роста. Они есть исторические. Конечно, уже много было сказано про нефтяной комплекс, но мы видим, что из-за падения объемов, реально состояния запасов, здесь, наверное, большого прорыва именно в производстве, добыче ожидать пока не приходится. Но вот технологии, производство оборудования, сервисы для нефтяной отрасли, я считаю, что это сегодня вызов, который стоит перед экономикой и отраслью России. Мы способны здесь найти свое применение. Сельское хозяйство — это очевидно, там это закрытый грунт и для овощей, и для фруктов, и садоводства, и переработка, и развитие молочного животноводства. Это даже как бы гадалки надо ходить, и очень отрадно, что это конвертируется сегодня в реальные дела, уже Александр Геннадьевич про это сказал. Очень сильный, я считаю, блок — это медицины и медицинский инструмент. Я думаю, что то, что было сказано, что продемонстрировано, что вы сделали за прошлые годы, но и главное, настрой главы республики Рамзана Ахматовича демонстрирует то, что вся его команда будет обеспечивать развитие региона. И очень отрадно, что мы это делаем, и вы делаете это через открытие культуры, открытие и изменение того имиджа, который был. Вот сегодня на открытии туристического сезона гости, которые приехали, они познакомились с укладом, с традициями, в то же время посмотрели, как изменилось и как меняется. Это большой потенциал, потому что для инвесторов ключевая задача ведь сегодня не где найти деньги, а куда их вложить. И вот вы демонстрируете то, что сюда вкладывать сегодня безопасно, сюда вкладывать сегодня нужно, потому что все уровни власти, начиная от руководителя до местного самоуправления, создают условия. А это самое ценное. Уже вечером гости покинули республику. В аэропорту Грозный их провожал глава республики Рамзан Кадыров. Ясмина Гацаева, Тамерлан Арсанукаев, Зураб Дутаев, Артур Дутаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.